Всем привет! С вами Юля, и сегодня я расскажу вам про замечательную игрушку от Woody Land. Купи ребенку ТВ. Игрушка продается в яркой и красочной картонной коробочке, которую я сейчас открою, чтобы поближе вам показать саму игрушку. Выполнена она в виде сказочного леса. В центре расположено большое дерево с отверстием в кроне и под ним. По этим дорожкам перемещаются различные бусинки разных цветов и с различными изображениями. Дорожки имеют разное направление, поэтому ребенку будет очень интересно перемещать их и наблюдать за тем, как они скатываются по этим дорожкам. Такая игра позволит вашему ребенку развивать фантазию и логическое мышление, также мелкую моторику рук и цветовосприятие. И, конечно, он будет с большим интересом проводить время игры. Всем пока, смотрите купиребенку.тв. Купи ребенку ТВ.